Сура Ат-Тарик. Ночной путник. Во имя Аллаха, милостивого, милосердного. Клянусь небом и ночным путником. Откуда ты мог знать, что такое ночной путник? Это звезда, пронизывающая небеса своим светом. Нет души, при которой не было бы хранителя. Пусть посмотрит человек, из чего он создан он создан из изливающейся жидкости, которая выходит между чреслами и грудными костями. Воистину, он способен вернуть его. В тот день будут испытаны тайны, и тогда не будет у него ни силы, ни помощника. Клянусь небом возвращающим, клянусь землей раскалываемой. Воистину, это слово различающее, а не шутка. Они замышляют козни. И я замышляю козни. Предоставь же неверующим отсрочку. Помедли с ними недолго.